people always say, like, oh my God, you're gonna win again, right? But I don't think that way, because I have this feeling when you win, it is so much harder to win again. You have to keep learning and never give up. So that's what I did to become a champion. Меня зовут Данил Новиков, и мне 11 лет. Я чемпион мира по бальным танцам. Вот это моя комната. Здесь мой важный кубок, потому что я выиграла его на чемпионат мира по бальным танцам. И вот это мои медали, и, как вы видите, почти везде. Первое место везде. И вот здесь вы видите все мои кубки. Вон там наверху, здесь тоже, вот здесь, везде. A lot every week, maybe about either 2 hours a day, or sometimes you take one day off and double the hours the next day. If we're competing or preparing for a bigger competition, we practice a lot. My friends get more time to do things than me. They have more time to do their homework than me. Like, I only have maybe 30 minutes, maybe an hour, and they maybe had the whole day. They get to be go to more parties, they get to school projects, they get to do more things, and I'm more in dancing, so I don't have a lot of time to do all that stuff, but I'm honestly fine with it because I know that I will have the best time in my life. So because I'm a dancer, a lot of people at school call me like, oh, how you doing, ballerina, right? They call me like, they make fun of me. It doesn't make me sad because I already know that I'm one of the best dancers in America, in the world. No matter what people say, I still have a title, I still am a great dancer. My true friends are really nice and they support me. I love school a lot, because it's just so fun to see your friends, to do stuff. It's like, it's not boring or anything, right? My favorite subject is math because you can think a lot and you have numbers, and I love numbers a lot. So this is my school. It's called Peppertree Elementary School. And I get taught here every weekday, Monday to Friday. And today I am doing music class. This music class that I go to, it's between fifth grade and sixth grade. I go to the sixth grade, of course, because I am in sixth grade. I was gonna pick drums, but I'm like, you know, drums are just, you know, a beat. They don't have notes, right? And I love the notes so much that I just decided to be with saxophone. I don't know what I'm gonna be when I grow up, because I just still wanna see what I will be able to do and want to learn more in life and see what's gonna happen. I love my life a lot. I'm very happy with my career in dancing and everything, and I don't wish for a better life. I have the best life I can. Now I'm getting ready for our next competition that is tomorrow, called Hollywood Dance Sport. My partner, her name is Michelle. Меня зовут Мишель Вишневский, и я партнерша Дэниела. Мы вместе танцуем уже 4 года. Мы чемпионы мира. She speaks Russian too, but just like me, she is born here in America.
I'm a little nervous about our competition because, you know, we've been winning it for the past year. If we practice hard and do hard on the competition, and I really hope we win so we can keep our title. It would be really nice to win again. Если ты делаешь три step, heel, toe, toe, heel. Yeah. Это должно быть clear. Can you do it one more time? Конечно, я могу сделать. The two trainers that train me in dancing are Ala and Alex, also known as my mom and dad. I'm a champion because of them, because they really care about me and they really put in hard work into my, you know, career in dancing. And that's why I think I'm a successful dancer. Еще раз, взял партнершу как надо, поставил, да. Руки собрал, ничего смешного нету, сделал три степ, это элементарно, я уже не лезу в какие-то другие сложные моменты. Меня зовут Алла, я мама и тренер Дэниела. С утра я мама, дома я мама, но как только я захожу в студию, я тренер, я преподаватель. Я строгая, я серьезная, я требовательная. Латина, раунд, все пять танцев, подсчет, чачу начинаем. Поехали. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три. Ча-а, 1, 2, 3. Стоп, Мишела. Бам, выжимаем в пол. Сейчас будет один из самых больших турниров в Калифорнии. Он называется Голливуд. И мы сейчас усердно к нему готовимся, потому что знаем, что прилетит очень много хороших пар. 8, раз. Мой энерджи еще сильнее. Ча-ча, раз. Пошла, пошла. Через бедра пошла. Бедро вперед, пошла. И, ну, Мишела. Ну где бедро-то? Ты должна дорабатывай. Два, где бедро? Да, а, one, пошла, пошла. Ча-ча, раз, вместе голова одновременно идем. Ча-ча, раз, и два, три, и ча-ча, раз, два, три, а, ча-ча, раз, два, три, синхроннее. Раз, два, три, а, ча-ча, раз, и стопы сильнее. Это что такое? Мне надо четко понимать, что вы делаете. Я не хочу догадываться, я хочу видеть это. Мы работали над шоу, я не вижу, чтобы танцевали хорошо, нормальную программу. Ноги вот такой вот чек, везде непонятно, что делать. Мишел, зажатая опять пошла, шея вот здесь такая опять. Должна все очень сильно танцевать, мне пока не нравится. Я даже не готова вас выпускать завтра на соревнования. Такое соревнование большое, и вы будете тут танцевать? Это не чемпионский танец. Чемпионский танец — это вы вышли, каждый шаг, каждое движение должно быть очень чисто, понятно и показать то, что вы знаете. Как станцуете, то и получите. Okay. Давайте, начните прямо отсюда, чтобы мы с вами поместили все. Quick, quick, slow. Quick, quick, slow. Выжимаем паркет, чувствуем пол. С Сашей мы познакомились в танцевальной студии в России. И он, и я оба танцевали. Я помню, он первый раз пришел к нам в студию. Я не могла это себе объяснить, как, что происходит, но я поняла, что это он. И уже все, вот как вот в тот момент все случилось, мы так и продолжаем дальше жить. Мой супруг Александр очень хотел показать мне Калифорнию. Он говорил: «Алочка, мы должны с тобой поехать в Калифорнию. Я знаю, ты любишь солнце, я знаю, ты любишь лето, тебе там понравится». Но мне было очень хорошо в России, меня все устраивало. У меня была танцевальная студия, я как раз получила судейскую категорию, у меня был свой коллектив, ученики. Он меня убеждал каждый день. Мы продали свою машину, чтобы купить билеты. В один конец. Мы купили и прилетели. У нас ничего тогда не было, кроме энтузиазма. Я очень скучала по танцевальной студии. И мы решили заглянуть в танцевальную студию и узнать, что здесь происходит в танцевальном мире. Мы им понравились, и нас тут же пригласили работать. Мы сюда приехали только с двумя чемоданами. Я не говорила по-английски вообще. Я очень стеснялась говорить «hi». Кто-то мне сказал: «Скажи слово «signature». Я думала, что это, ну, нереально сказать. Это просто нереально выговорить. Мы когда пришли в танцевальную студию, нам сказали: «Преподавайте завтра». Я говорю: «Как? Как сказать пойти направо, налево, взять партнершу?» То есть мне нужно было буквально выучить все за один день. Вот. И так и случилось. Я отучила урок, я не знаю как, но я всем понравилась, все захотели со мной брать уроки. Было очень весело. Я их учила танцам, они меня учили английскому. Так я выучила английский. Теперь мы живем здесь, у нас здесь дом, у нас семья, у нас дети родились в Америке. Дэниел самый старший, ему 11. Потом Майкл, ему 6 лет, и Анджелина, ей 4 годика.
Мое утро начинается очень рано. Где-то просыпаюсь 4:15, 4:30. Мне нужно достаточно времени, чтобы собрать всех моих детей в школу, чтобы упаковать их рюкзаки. Собираемся. Я развожу всех детей в школу, и потом я еду в студию. У меня всегда была мечта иметь свою танцевальную студию. Я всегда мечтала растить танцевальные пары, чтобы они представляли мое имя, представляли мою студию, именно выращенные мной. Hi guys, how are you doing? И моя мечта реализовалась. Мой супруг меня поддержал в этом. Мы открыли это место после где-то 5 лет работы в Америке, сэкономили какую-то сумму определенную и решили, что стоит пойти на риск и попробовать строить танцевальный бизнес. Изначально студия состояла как бы из вот двух учителей, это я и Алла. Вот, и потом мы постепенно нанимали учителей. Подумали, что будет неплохое начало, посмотрим, как получится. Когда я строил студию, мне хотелось это доказать себе, могу ли я чего-то добиться в другой стране. Добро пожаловать в нашу студию. Здесь мы практически живем, это наш второй дом. Мы работаем, мы тренируем, мы растим наших студентов. Я и мой супруг Александр открыли эту студию в 2012 году. Мы занимаемся все на этой площадке и делим это место, так как это происходит и на компетишене, на соревновании. Мы все танцуем на одной площадке. 3, 4, 3. Найс. У нас так все загружено бывает, что порой даже не хватает места для всех. Мы даже уже думаем расширяться. Найс, good job. Quick, quick, slow. А quick, slow. Quick, slow. У нас очень много уроков. Официально мы открыты с 12, но обычно мы приходим намного раньше и ходим позже. Все говорят, что все, кто родители танцуют, дети не хотят танцевать. И я всегда боялась, а вдруг мои дети тоже не захотят. И я безумно счастлива, что Дэниелу это очень нравится. Изначально, когда я работала в России, я всегда мечтала почему-то именно о сыне, который будет танцевать. Когда я была беременна, я преподавала до самого последнего дня. И я помню, что Дэниел начинал толкаться тогда, когда музыка либо останавливалась, либо начиналась. То есть в тот момент я почувствовала, что какая сильная связь уже тогда началась у моего ребенка Дэниела с музыкой. И потом мы видели, что он всегда чувствовал музыку замечательно, он всегда танцевал. When I dance, it's not like I feel like, oh my gosh, my dad and mom are telling me to dance. I don't want to dance. I don't want to do anything. For me, it all actually, me dancing started with me because I wanted to dance when I was little. I enjoy dancing myself and it's really fun. It's just the best sport ever. Когда он с друзьями, он не танцор, он просто обычный нормальный мальчишка. Spending time with my friends. I love go-karts so much because I get to feel how to drive a car. Because, you know, you press a pedal and the car moves and it's so cool to hear the engine. It's just so fun to drive everywhere. That's just my favorite part. When I turn 16, I'm gonna go straight to the DMV, get my license, and drive as much as I can. Мы очень ценим то время, когда нам удается бывать всем вместе. Не в танцевальной студии, а просто все вместе. И мы решили себе официально сделать выходной в понедельник. Ну что, все, сели, положил в багажник. Поедем тогда. Ну что, как прошел день? Очень хорошо в школе, да. Все хорошо.
Перед каждым турниром мы остаемся в отеле, так как соревнования находятся далеко от нашего дома, это занимает час или полтора, поэтому нам лучше остаться в отеле. Утро в отеле у нас начинается очень весело, потому что приходится вставать очень рано. The morning before a competition, we wake up really early. Okay, guys, so I just came from the shower. So now we are doing my hair. My mom is doing my hair for me. And yeah, we have to get ready for everything. Also, we have to get our clothes all ready, make sure our shoes are tied, because it's not good if you have your shoes untied when you're dancing. Перед каждым турниром мы всегда ищем возможность, чтобы размяться, сделать небольшой прогон каждого танца, чтобы ребята вспомнили, размяли мышцы. Да, давай, раба, с ним. Более сильнее слипы, еще сильнее. Они должны собраться мысленно, физически и быть готовыми к турниру. И чу сайд, более стронго сайд. Чик-ка-так-ка-бум. Мне нужно более mature dance через body. Через body, strong. 4-1, and 2, and 3, and... Как дышащая. In and out, она у тебя... Нет, смотри, если я давлю, она у тебя в бедро должна идти. Как гамми такая, понимаешь? Сделайте еще раз. 6, 7, 8. Раз, 2, 3. Ача-ча, молодец. Вот, ну вот значит хороший мальчик. Вот значит все хорошо сделал. Совершенно другое дело, не то как вчера. Молодцы. Только не забывай про energy. Нужно всегда, чтобы была очень-очень high energy. Today on the competition, we were really nervous to get on the floor because there's a lot of good couples there that come from around, you know, the USA. And we were like, you know what, this is gonna be, we have to do really good on this and show that we still deserve to have this title. Безусловно, это все построено на конкуренции. Все ребята, все наши друзья, они все очень замечательно проводят вместе время до и после. Но как только они выходят на паркет, они конкуренты. Но это здорово, это спорт, это честно. Я так считаю, так и должно быть. Кстати, цвет очень хороший, смотри, морковный. Ни у кого такого нет. Есть, как у Анжелины, цвет. Вот такой более очень насыщенный. Хорошо подобрали, да. Да? Она выделяется. Мне очень ну нравится. Ну что, смотрим. Go, Daniel! Go, Michelle! Go, Michelle! Dancing, there were my family and everybody else who supported me. They're all cheering. It was so nice of them, and I felt good when we were dancing. I felt like, you know what, I have to try my best. It's gonna be fun to watch final. Final, it's gonna be fun because it's gonna be top six. В сегодняшнем турнире будет два отборочных тура и финал. Полуфинал отбирают 12 или 14 пар. Финал выбирает 6 пар. So I can tell that you were enjoying yourself a lot. Really you were always smiling. So I can tell you're really sweaty. Are you too? I get sweaty on my forehead more. No, that was a really good one. Это очень волнительно, и всегда присутствует стресс, когда прилетают очень сильные пары. То есть всегда присутствует этот момент
А вдруг они сильнее? Вдруг они больше работали? Каждый турнир — это всегда стресс. Даже если ты победитель, это такой же стресс. Это стресс потерять свой титул, стресс то, что от тебя много ожидают. Не только тренер, но и другие ребята, другие преподаватели, судьи, потому что у тебя уже есть имя. Мишелла порой не знает, как справиться с этим, и от этого она в танце задерживает дыхание. Она перестает дышать. И потом она сама не понимает, что с ней происходит, она задыхается, стресс накатывает, и она начинает плакать. Они подходят ко мне, и вот они порой чувствуют вот эту вот взаимосвязь, они чувствуют от меня какую-то энергию, плохой или хороший. Да, обычно это, я им говорю, четкие рекомендации, обычно даже повышение голоса приводит их в чувство. У тебя есть претензии? Все нормально, сейчас есть. Так, пошла воды попила, быстро, детский сад. Ребят нужно чувствовать. Кого-то нужно обнять, и ему станет легче. На кого-то нужно очень сильно наругаться. Тогда этот стресс уйдет. То есть переключится, ребенок сможет сфокусироваться и станцевать хорошо. Мне твоя драма не нужна. Пришла на паркет, пришла на соревнования, встала, собралась, танцуешь. Не готова, пока ты говоришь: Алла, я не готова, я слабая, я не могу дышать. Я хожу и всем показываю, что я плачу. Решила. Очень хорошая девочка, замечательная. Она с нами 4 года, я ее безумно люблю, она это знает. Она как мне дочка моя. Они выиграли чемпионат мира вместе. Они первой парой из Америки, которые выиграли чемпионат мира среди детей. Они выиграли в Париже, в Англии, в Лондоне и в Блэкпуле. Ты не можешь, чемпионка мира не может заплаканная танцевать на паркете. Ты поняла меня? Все, вытирай лицо, собралась, взяла Дэниела, улыбнулась. Самое лучшее. У тебя самое красивое платье, самые красивые стопы, а лицо плачущее. Поняла? Все, собралась. And the winners, couple number 461, Daniel and Michelle. I already have so many titles, and I don't want to lose anything. I just want to continue growing and, just be happy with dancing. Мы, безусловно, делаем все для того, чтобы соревноваться и выигрывать, но это все маленькие победы. Главная победа — это все мы, что мы есть друг у друга, и мы любим друг друга.